Всем привет, вы на Леоникс, и сегодня мы с вами поиграем в Джокер Шоу. Это игра от разработчиков игры Метель. Также у них есть игра какая-то там сиреноголовая, что-то такое. Я хотел записать, но по итогу не записал. Вот, эта игра очень прикольная. Наконец-то родители уехали. Теперь весь дом в моем распоряжении. Мой сосед Мэтт ждет, когда его родители... Может, пока попробовать вызвать духов? Я же недавно нашел дневник в кладовой. В нем описано, как призвать шута. Будет круто, если все получится. Нужно только внимательно прочитать инструкцию и добыть нужные предметы для обряда. Эта игра очень прикольная, крутая, интересная. Вот, это игра про какого-то Джокера. Вот, у нас уже есть Билли Вэнс, как бы. Поэтому я не знаю, будем ли проходить полностью эту игру. Может быть, даже только одна серия. Смотря еще будет здесь сохранение. В Билли Вэнсе сохранения нет. В таких играх очень часто сохранений нет, что, если честно, не очень хорошо. Вот, если здесь есть, то мы наверняка ее пройдем. Это вам спойлер. Вот. А если нет, то тут уже надо смотреть по другим факторам. Вот, нам нужно с вами, нам нужно прочитать дневничок какой-то, надо найти его еще, но мы его нашли, но мы его знали. Так, как... Ага. Как призвать шута? Необходимо свеча, спички, карта Джокера, инструкция, как призвать шута Джокера. Так, найдите темное помещение, отлично подойдет подвал. Поставьте свечу на пол и зажгите. Возьмите карту Джокера в руки и поднесите ее, приговаривая 3 раза: «Джокер, приди, шоу начни». Если сделать все верно, то Джокер подаст вам знак. Но будьте аккуратны. Прочитайте на следующей странице инструкцию, как отозвать Джокера, если что-то пойдет не так. И как? Я не хочу. Тут вы поняли? Вы поняли? Вот вам еще раз. Вы поняли? Вы поняли? Там нет инструкции, как его убрать. Там даже больше, там все по странице, очевидно, следующие пустые. И чё? И как это понимать вообще? Откуда он вообще... он сказал. Так, это уже нехорошо, если честно. Вот. Сейчас, кстати, сегодня, когда я записываю в пятницу, должно выйти побег, финал синего монстра. Финал побега синего монстра. Я не знаю, он вышел, нет. Мне прилетели Мне прилетели авторские права. Вам было слышно, у меня ваза упала. Мне прилетели авторские права, я не знаю из-за чего, из-за музыки там. И я не буду, зачем? Мне же опять прилетит. Вот. Или из-за обложки, я не знаю, из-за обложки может прилететь. Я просто взял ее из интернета с официального с этой игры, потому что у меня не было превью в той серии, а я все уже удалил, я дурак, я тупой. Вот. И поэтому я решил взять это. Но вообще превью на самом деле прикольно. Я попробую выложить, посмотреть, прилетят авторские права, нет. Потом попробую поставить фото. Если они прилетят, то что поделать? Если не прилетят, то значит все нормально. Если прилетят еще, когда я выложил видео, то это бред какой-то. Это просто бред. Это дурдом. Вот. Поэтому мы надеемся, что оно уже вышло, уже есть у вас. Вот, как я уже сказал, после этой игры разработчик начнет заниматься 4-й главой Метели, поэтому так же, как и в том году, летом будем проходить эту метель собаку, только в этот раз побыстрее. Но и в этот раз, возможно, мы так и не увидим прохождение заранее. Вот. Я хочу записывать сразу, а человеку, которого я именно хочу смотреть, именно мне нравится смотреть его ролики, прохождение, он будет, естественно, проходить 4-ю главу Метели. Это я знаю, это 100%, 1000%, но, увы, он будет это записывать через месяц игры. Вот, так всегда бывает. Поэтому придется проходить самому, это намного сложнее, это намного ужасней. Мы намучились, когда я проходила, зная все. Я не знаю, что будет. Я не знаю и не хочу знать. О, это зачем? А зачем? Зачем вот это вот? Зачем оно? Ой, а можно как в ТикТоке голову засунуть? Ну, пожалуйста. Ой, ну ладно. Ой, смой меня, смой. Тихо.
Ага, ага. О, смой. Не? О, я дернулся, я боюсь. Я боюсь. Кто вообще придумал, кстати, вот эти вот двери? Я вот часов, я не понимаю. Вот, чтобы вы понимали, ты открываешь двери две, и они в упор к друг другу встают. Как это вообще? Зачем это? Кто это придумал? Что это за бред? А что мне делать-то? Я еще не нашел что-то. Свеча, мне свечей нету. Спички есть. А что за фигня? А, это карта. Карта есть. Не хватает только свечи. И все. Не хватает только свечи, которые где-то. Наверное, на улице, потому что в доме свечей, по-моему, не было. Вот, по крайней мере, зажженных, это точно. А вот не зажженных я уж... А зачем мне тогда спички зажженные? Ну, тут понятно. Все понятно. Они наверняка в какой-то коробке, как в играх, похожих на Кэс аниматроника, который я совершенно забыл, что существует. Но не беспокойтесь, скоро выйдет серия по Кэсу аниматроника. Я снова начну его проходить. А его не заканчивал, оно мне висит, я просто забыл. Оно находится вот в той части экрана. Вот оно вроде в середине экрана, но оно прям вот сбоку, впритык. И я не смотрю в эту точку. Я его сейчас перенес, я его вижу ежесекундно. И теперь он меня раздражает. Поэтому теперь записывать его буду. Вот, я столько игр наскачивал, кстати. Надеюсь еще, будет хорошо, что сейчас я выхожу отсюда. А, я вам не рассказал. Я просыпаюсь, я смотрю в телефон. А у меня скачивается эта игра. Я автоматически все установил. Я думаю, ох, это хорошо. Вот, поэтому, вот я надеюсь, что также я сейчас выйду с этой игры, выключу телефон, включу его, и скачается игра, которую я жду уже, мне кажется, месяц. Вот это вот, и знаете, в Google Play, возможно, вы видели, там огромный скелет, который в проход в доме не влезает, в дверной. Вот. Свеча есть. Серьезно. Она все это время тут была. Темное место нужно. Темное место. Какое-то. Где-то. В чем-то. Обряд надо провести мне. Вот. Так это подвал. А я ключей не находил. Ни ломов, ни ключей. Почему нельзя вот, в принципе, вот здесь, в темном месте? Но здесь понятно, что нужен именно подвал. Хотя... Я просто даже немножко не понимаю, как это именно ставить, чтобы ставить, а не кидать. А так? Ага, вот гараж, кстати. Такс. Ага. И где мне взять темное место? Темное, чтобы прям темное. Ну и что темное надо? Да, темное надо, темное. Найдите это место. Так, и где это место? Покажите мне его. Расскажите мне о нем. Дайте знак. Дайте знать. Я не знаю, дайте еще что-нибудь. Знать уже не как знать, а как это, как знать. При царе там ба-ба-ба-ба-ба. Ладно, так. Прекращаем нести фигню какую-то и начинаем искать. Давай, Андрей, грузись. Так, темное место. Темное место — это подвал. На улице очень темно. Очень темно, там есть беседки какие-то. Возможно, там можно. Потом под лестницей уже не работает. Да и в беседках, в принципе, не сработало. Я думаю, он сам же их будет бросать, типа, или мне надо это. Окей, хорошо. Подвал закрыт, но, возможно, есть второй подвал. Может быть, это не подвал, может быть, это просто какой-то сейф в полу зачем-то. Я уж не знаю. Существует он, есть он. Вот, гараж у нас закрыт. В том доме не пойми, что туда не пролезешь. Что по поводу чего-нибудь другого? Во-во. Прыгни в колодец. Почему он не хочет в колодец прыгнуть? Здесь у нас ничего нету. И шо? И шо? И что? Что мне теперь делать? Так, хорошо, я в тупике.
Давайте думать логично. Давайте не спешить, не нести чушь опять, не чего-то такого делать. Итак, мы логически думаем. Те варианты, которые я уже пересказал, они не работают все. Я не знаю. Я просто я даже не представляю. В духовку может залезть. Без понятия, я все. Я часовый, я не понимаю. Так? Как? Так? Как? Так? Вот? Нет, понял. Понял. Так, хорошо. Давайте думать еще. Да что тут думать-то? Здесь нет ничего. Это вот... Да вы больные, он же узкий, как я не знаю. Это по-вашему, что ли? Фу. Я это в жизни бы не увидел бы. И тут светлее, чем вообще, не знаю, в доме на улице. Что это такое за кусочек маленький, открытый, не закрывающийся, не пойми где стоящий? Что это? Кто это придумал? Шут, приди, шоу начни. Шут, приди, шоу начни. Шут, приди, шоу начни. Ой, я честно, я не понимаю. Я вообще даже думать не хочу, кто додумался сделать такой узкий, не закрывающийся подвал с улицы, не пойми где, не пойми как. Что его видно случайно. Там светлее, чем, я не знаю, чем на улице, чем в доме, чем где угодно. Везде светло, везде все шарики, ха-ха, шарики. Где эта комната? Тут. Нет. Вот. Что? Шарики. Откуда это здесь? А где иголка? Иголка? Не понял. Что-то сломалось или? Где иголка-то? Куда он дел? Не понял. Ладно. Так, а что нам сейчас надо делать? Искать шарики по дому? Или искать его в доме? Я не знаю, уже все началось, да? Нет? Я не знаю. Но я буду искать что-то от него. А что я ищу? От него что-то. Это прекрасное объяснение. Вот. Это гениальное просто объяснение. Это шикарно. Может быть, он открыл мне что-то? Нет, не открыл. То есть он ничего не открыл. Он пришел, значит, ничего не открыл. Мне тут запутал все подвал, мне перестроил. Вот собака. Что творит? Бывай. Ну да. Что происходит? Че это? Так, ладно. Такс, дай превью мне, пожалуйста. 5 часов осталось до начала шоу. Какого шоу? По-моему, уже все началось. И все не очень хорошо. Так, а мы на этом будем заканчивать. Всем пока-пока. Спасибо за просмотр. Не знаю, будем проходить, не будем проходить. Может быть, не может быть. Да, нет. Нужно найти запасной не знаю. выход из подвала. Мой ответ пока неизвестен, непонятен, не ясен, не разъясен. Я не знаю. Все, на этом мы с вами будем заканчивать. Всем пока-пока. Спасибо за просмотр. Вы были на канале Неоникс. Ссылка в описании есть и на этот, как его?
И на Telegram стикеры, и на Pixar стикеры, и на Япи, и на WhatsApp стикеры. У меня появились WhatsApp стикеры, да. И там много чего-то еще всего. И второй канал YouTube, нарезки роликов, там будут смешные моменты. И у игры нет сохранения.